Добрый день, уважаемые ученики! Мы продолжаем цикл занятий по физике на онлайн-канале школы имени Николая Ивановича Лобачевского. И с вами снова я, учитель физики, Панарин Виктор Алексеевич. Сегодня мы рассмотрим такое физическое явление, как звук. На прошлых занятиях мы с вами рассмотрели, что такое волновые колебания, как волны распространяются в различных средах. Полученные знания о колебаниях и волнах позволяют нам перейти к рассмотрению звуковых колебаний. Мы знаем, как разнообразен мир окружающих нас звуков. Голоса людей и музыка, пение птиц и жужжание пчел, гром во время грозы и шум леса на ветру, звук проезжающих автомобилей, самолетов. Общим для всех звуков является то, что порождающие их тела, то есть источники звука, колеблются. В этом можно убедиться на простых опытах. На рисунке изображена закрепленная с одного края металлическая пластинка. Мы знаем, что пластинка будет издавать звук, если ее свободную часть, длина которой подобрана определенным образом, привести в колебательное движение. Аналогом такого источника является музыкальный инструмент варган. Насколько разнообразные звуки можно воспроизвести на нем. Другим известным источником звука является струнный инструмент, например, такой, как скрипка. Как звучит струна? Пока струна колеблется, мы слышим звук. Остановим струну, и звук прекращается. Очень известным прибором для извлечения звуков является камертон. Если по камертону ударить мягким молоточком или провести по нему смычком, то камертон зазвучит. Колебания камертона с малой, порядка 16 Гц, собственной частотой и большой амплитудой можно записать. Если к концу одной ветви камертона привинтить тонкую и узкую металлическую полоску, оканчивающуюся острием, и поднести к этому острию закопченную стеклянную пластинку, то при быстром колебании камертона под колеблющимися ветвями острие оставит на пластинке след в виде волнообразной линии. Волнообразная линия, прочерченная на пластинке острием, очень близка к синусоиде. Таким образом, можно считать, что каждая ветвь звучащего камертона совершает гармонические колебания. Различные опыты свидетельствуют о том, что любой источник звука обязательно колеблется, хотя чаще всего эти колебания незаметны для глаза. Например, звуки голосов людей и многих животных возникают в результате колебаний голосовых связок. Звучание духовых инструментов, звук сирены, свист ветра, шелест листьев, раскаты грома обусловлены колебаниями масс воздуха. Но далеко не всякое колеблющееся тело является источником звука. Например, не издает звука колеблющийся грузик, подвешенный на нити или пружине. Исследования показали, что человеческое ухо способно воспринимать как звук механические колебания в пределах от 16 до 20 тысяч Гц. Поэтому колебания этого диапазона частот называются звуковыми. Механические колебания, частота которых превышает 20 тысяч Гц, называются ультразвуковыми, а колебания с частотами менее 16 Гц – инфразвуковыми. Ультразвук и инфразвук распространены в природе так же широко, как и волны звукового диапазона. Их излучают и используют для своих переговоров дельфины, летучие мыши и некоторые другие живые существа. Ультразвук находит широкое применение в технике. Например, направленные узкие пучки ультразвука применяют для измерения глубины моря. Описанный метод определения расстояния до объекта называется эхолокацией. Обратимся еще раз к опыту с пластинкой. Мы знаем, что свободная часть пластинки создает звук только в том случае, если она колеблется с частотой не меньше, чем 20 Гц. Переместим пластинку вниз, укоротив тем самым верхнюю часть и приведем ее в колебательное движение. Мы заметим, что частота колебаний пластинки увеличилась, а издаваемый ею звук стал выше. Продолжая периодически укорачивать колеблющуюся часть линейки, мы убедимся, что с увеличением частоты колебаний звук повышается. Многие видели, как ребята делают трещотку, присоединив легкую пластинку на колесо так, чтобы при движении она задевала за спицы. Чем быстрее едет велосипед, тем более высокий звук будет издавать данная трещотка.
Таким образом, высота звука зависит от частоты колебаний. Мы знаем, что ветви камертона совершают гармонические, синусоидальные колебания. Таким колебаниям присуща только одна строго определенная частота. Гармонические колебания являются самым простым видом колебаний. Звук камертона является чистым тоном. Чистым тоном называется звук источника, совершающего гармонические колебания одной частоты. Самая низкая, то есть самая малая частота такого сложного звука называется основной частотой, а соответствующий ей звук определенной высоты – основным тоном. Иногда его называют просто тоном. Высота сложного звука определяется именно высотой его основного тона. Все остальные тоны сложного звука называются обертонами. Частоты всех обертонов данного звука в целое число раз больше частоты его основного тона. Поэтому их называют также высшими гармоническими тонами. Обертоны определяют тембр звука, то есть такое его качество, которое позволяет нам отличать звуки одних источников от звуков других. Например, мы легко отличаем звук рояля от звука скрипки, даже в том случае, если эти звуки имеют одинаковую высоту, то есть одну и ту же частоту основного тона. Отличие же этих звуков обусловлено разным набором обертонов. Совокупность обертонов различных источников может отличаться количеством обертонов, их амплитудами, сдвигом фаз между ними, спектром частот. Таким образом, высота звука определяется частотой его основного тона. Чем больше частота основного тона, тем выше звук. Тембр звука определяется совокупностью его обертонов. Этот и многие другие опыты позволяют сделать вывод о том, что громкость звука зависит от амплитуды колебаний. Чем больше амплитуда колебаний, тем громче звук. Если бы мы сравнивали звуки разных частот, то кроме амплитуды колебаний нам пришлось бы учитывать еще один фактор, влияющий на громкость. Дело в том, что чувствительность человеческого уха к звукам разной частоты различна. При одинаковых амплитудах, как более громкие, мы воспринимаем звуки, частоты которых лежат в пределах от 1000 до 5000 Гц. Громкость звука зависит также от его длительности и от индивидуальных особенностей слушателя. Громкость звука – это субъективное качество слухового ощущения, позволяющего располагать все звуки по шкале от тихих до громких. Единица громкости звука называется сон. В практических задачах громкость звука принято характеризовать уровнем громкости, измеряемым в фонах, или уровнем звукового давления, измеряемым в белах, или децибелах, составляющих 10-ю часть Белла. Например, звуку, возникающему от падающих капель дождя, соответствует уровень шума 40 децибел. Спокойный разговор – это примерно 60 децибел. Шум фена – это примерно 90 децибел. На концертах мы слушаем звук с уровнем шума свыше 100 децибел. Когда пользуетесь айфоном, помните, что максимальный звук, издаваемый им, может доходить до 115 децибел, что уже очень даже громко. Потому что при звуке громкостью порядка 130 децибел наступают болевые ощущения. Систематическое воздействие на человека громких звуков, особенно шумов, неблагоприятно отражается на его здоровье. В шумных районах у многих людей появляются симптомы шумовой болезни: повышенная нервная возбудимость, быстрая утомляемость, повышенное артериальное давление. Поэтому в больших городах приходится принимать специальные меры для уменьшения шумов. Например, запрещать звуковые сигналы автомобилей. Мы видим по шкале громкости, что ракеты при старте создают звук 200 децибел, что непереносимо для человеческого уха. Как же распространяется звук? Мы воспринимаем звуки, находясь на расстоянии от их источников. Обычно звук доходит до нас по воздуху. Сжатие и разрешение воздуха, вызванное колебаниями источника и распространяющееся благодаря возникновению упругих сил, достигают нашего уха и приводят барабанную перепонку в колебательное движение. В результате у нас возникают определенные слуховые ощущения. Таким образом, воздух служит передающей средой, веществом, в котором звук распространяется от источника к приемнику, в частности, к нашему уху. Если между источником и приемником удалить упругую звукопередающую среду, то звук распространяться не будет. И, следовательно, приемник не воспримет его. Продемонстрируем это на опыте. Поместим под колокол воздушного насоса колокольчик. Пока в колоколе находится воздух, звук звонка мы слышим ясно. При откачивании воздуха из-под колокола звук постепенно слабеет и, наконец, становится неслышимым. Без передающей среды колебания тарелки звонка не могут распространяться, и звук не доходит до нашего уха. Впустим под колокол воздух и снова услышим звон. В
космосе звук отсутствует в связи с отсутствием передающей среды. Хорошо проводят звук упругие вещества, например, металлы, древесина, жидкости, газы. Мягкие и пористые тела – плохие проводники звука. Чтобы защитить какое-нибудь помещение от проникновения посторонних звуков, стены, пол и потолок прокладывают прослойками из звукопоглощающих материалов. В качестве прослоек используют войлок, прессованную пробку, пористые камни, различные синтетические материалы, например, пенопласт, изготовленные на основе вспененных полимеров. Звук в таких прослойках быстро затухает. Жидкости хорошо проводят звук. Рыбы, например, хорошо слышат шаги и голоса на берегу. Это известно опытным рыболовам. Известно, что звук распространяется в пространстве только при наличии какой-либо упругой среды. Среда необходима для передачи колебаний от источника звука к приемнику, например, к уху человека. Ранее было отмечено, что в газах и жидкостях могут существовать только продольные упругие волны. Звук в воздухе, например, передается продольными волнами, то есть чередующимися сгущениями и разрежениями воздуха, идущими от источника звука. Звуковая волна, как и любые другие механические волны, распространяется в пространстве не мгновенно, а с определенной скоростью. Простейшие наблюдения позволяют убедиться в этом. Например, когда мы издалека наблюдаем за стрельбой из ружья, то сначала видим огонь и дым, а потом через некоторое время слышим звук выстрела. Ярким примером времени распространения звука является молния. Мы сначала видим молнию, а затем до нас доходит звук грома. То же самое происходит, когда мы видим в воздухе реактивный самолет, особенно когда он проходит звуковой барьер. Мы сначала видим самолет, а потом уже через несколько секунд до нас доходит звук. Измерив промежуток времени между моментом возникновения звука и моментом, когда он доходит до уха, можно определить скорость распространения звука. Измерения показывают, что скорость звука в воздухе при 0 градусов Цельсия и нормальном атмосферном давлении равна 332 метра в секунду. Скорость звука в газах тем больше, чем выше их температура. Например, при 20 градусах Цельсия скорость звука в воздухе равна 343 метра, а при 60 градусах Цельсия 336 метров в секунду. Объясняется это тем, что с повышением температуры возрастает упругость газов, а чем больше упругие силы, возникающие в среде при ее деформации, тем быстрее передаются колебания от одной точки к другой. Скорость звука зависит также от свойств среды, в которой распространяется звук. Например, при 0 градусах Цельсия скорость звука в водороде равна 1284 метра в секунду, а в углекислом газе 259 метров в секунду. В настоящее время скорость звука может быть измерена в любой среде. Поскольку звук – это волна, то для определения скорости звука, помимо формулы V равняется путь, деленный на время, можно пользоваться известными нам ранее формулами. То есть скорость равна длина волны, деленная на период колебаний, или скорость равна как частота, умноженная на длину волны. При решении школьных задач скорость звука в воздухе обычно считают равной 340 метров в секунду. Еще одним интересным проявлением звука является эхо. Каждый из нас знаком с этим звуковым явлением. Эхо образуется в результате отражения звука от различных преград. Стен большого пустого помещения, леса, сводов высокой арки в здании. Но почему мы не слышим эхо в небольшой квартире? Ведь и в ней звук должен отражаться от стен, потолка, пола. Оказывается, мы слышим эхо лишь в том случае, когда отраженный звук воспринимается отдельно от произнесенного. А для этого нужно, чтобы промежуток времени между воздействием этих двух звуков на ушную барабанную перепонку составлял не менее 0,06 секунды. А давайте определим, через какое время после произнесенного вами короткого возгласа отраженный от стены звук достигнет вашего уха, если вы стоите на расстоянии 3 метров от этой стены. Итак, звук должен пройти двойное расстояние от стены и обратно, то есть 6 метров, распространяясь со скоростью 340 метров в секунду. На это потребуется время примерно 0,02 секунды. В данном случае интервал между двумя воспринимаемыми вами звуками, произнесенным и отраженным, значительно меньше того, который необходим, чтобы услышать эхо. Поэтому в таком помещении речь людей и другие звуки не искажаются эхом и звучат четко и разборчиво. Большие полупустые помещения с гладкими стенами, полом и потолком обладают свойством очень хорошо отражать звуковые волны. В таком помещении, благодаря набеганию предшествующих звуковых волн на последующие, получается наложение звуков и образуется гул. Для улучшения звуковых свойств больших залов и аудиторий их стены часто облицовывают звукопоглощающими материалами. На свойстве звука отражаться от гладких поверхностей основано действие рупора, расширяющейся трубы, обычно круглого или же прямоугольного сечения.
При использовании рупора звуковые волны не рассеиваются во все стороны, а образуют узконаправленный пучок, за счет чего мощность звука увеличивается, и он распространяется на большие расстояния. Мы знаем, что амплитуда установившихся вынужденных механических колебаний достигает наибольшего значения в том случае, если частота вынуждающей силы совпадает с собственной частотой колебательной системы. Это явление называется резонансом. Резонанс может быть вызван и действием звуковых волн. Чтобы пронаблюдать это, проделаем следующий опыт. Поставим рядом два одинаковых камертона А и Б, обратив отверстия ящиков, на которых они укреплены, навстречу друг другу. Ударяя резиновым молотком по камертону А, приведем его в колебание, а затем приглушим пальцами. Мы услышим звук, издаваемый камертоном Б, который отзывается на колебания камертона А. Если изменить период колебаний камертона Б, обнаружим, что теперь камертон Б уже не отзывается на колебания камертона А. Звуковые волны, образованные камертоном А, дойдя до камертона Б, возбуждают вынужденные колебания его с частотой, равной частоте колебаний камертона А. Если частота колебаний камертона Б такая же, как и камертона А, то имеет место резонанс. Ящики, на которых установлены камертоны, способствуют усилению звука и наиболее полной передаче энергии от одного камертона к другому. Усиление звука здесь происходит за счет колебаний самого ящика, и особенно столба воздуха в нем. А размер ящика подбирают таким образом, чтобы собственная частота воздушного столба в нем совпадала с частотой колебаний камертона. При этом столб воздуха колеблется в резонанс с камертоном, то есть амплитуда его колебаний и, соответственно, громкость звука достигают наибольших значений. Камертон, снабженный таким ящиком, резонатором, издает более громкий, но менее длительный звук. В музыкальных инструментах роль резонаторов выполняют части их корпусов. Например, в гитаре, скрипке и других подобных трудных инструментах резонаторами служат деки, которые усиливают издаваемые струнами звуки и придают звучанию инструмента характерную для него окраску – тембр. Тембр звука зависит не только от формы и размера резонатора, но и от того, из какого дерева он изготовлен, и даже от состава лака, покрывающего его. Тембр определяется также материалом, из которого сделана струна, и тем гладкая она или витая. Резонаторы имеются и в нашем голосовом аппарате. Источники звука в голосовом аппарате – голосовые связки. Они приходят в колебания благодаря продуванию воздуха из легких и возбуждают звук, основной тон которого зависит от их натяжения. Этот звук богат обертонами. Гортань усиливает те из обертонов, частота колебаний которых близка к ее собственной частоте. Дальше звуковые волны попадают в полость рта. Для произнесения каждой гласной необходимо особое положение губ, языка и определенная форма резонаторной полости во рту. Рассмотрим еще один опыт по сложению звуковых волн от двух источников. Источниками звука служат громкоговорители, подключенные к звуковому генератору. Звук, излучаемый громкоговорителями, попадает в микрофон и преобразуется в электрические колебания. Эти колебания усиливаются усилителем низкой частоты и регистрируется осциллографом. Это такой прибор для визуализации волн. Установим громкоговорители на расстоянии 1–1,5 метра от микрофона. Подключим к звуковому генератору сначала громкоговоритель первый. Включим генератор и настроим его на частоту 1000 Гц, то есть на длину волны приблизительно равную 34 см. Настроим оба громкоговорителя на одинаковые частоты. Теперь подключим оба громкоговорителя одновременно. При этом амплитуда колебаний возрастет в 2 раза. Увеличение колебаний говорит о том, что звуковые волны складываются в точке микрофона и усиливают друг друга. То есть амплитуда колебаний в суммарной звуковой волне больше, чем в одной. Теперь будем медленно приближать второй громкоговоритель к микрофону. При этом амплитуда будет уменьшаться. Когда расстояние между громкоговорителем и микрофоном станет примерно 17 сантиметров, то есть наполовину длины звуковой волны, показания амплитуды могут уменьшиться до нуля. Это означает, что при таком расположении громкоговорителей и микрофона звуковые волны, приходя в точку микрофона, гасят друг друга. То есть амплитуда суммарной волны точки микрофона равна нулю. Рассмотрим подробнее это явление. На рисунке показано, что расстояние, пройденное волной 1 до точки М, больше расстояния, пройденного до той же точки волной 2 на величину d. Разность расстояний d называется разностью хода двух волн. Отобразим графики этих волн. На графике вариант B мы видим, что при сложении в точке М волн 1 и 2 колебания, в которых происходит с одинаковыми амплитудами в противоположных фазах, амплитуда суммарной волны в любой момент времени будет равна нулю, то есть минимальна. При дальнейшем приближении к микрофону второго громкоговорителя амплитуда начнет возрастать и достигнет наибольшего значения, когда разность хода d станет равной 34 см, то есть одной длине волны.
Как видно из рисунка, волны в этом случае проходят точку микрофона в одинаковых фазах. И судя по показаниям осциллографа, они усиливают друг друга. Продолжая приближать громкоговоритель к микрофону, мы заметим такую закономерность. Если разность хода равна нечетному числу полуволн, 1 умножить на лямбда, деленное на 2, 3 умножить на лямбда, деленное на 2, 5 умножить на лямбда, деленное на 2 и так далее, то в любой момент времени волны будут приходить в точку микрофона в противоположных фазах и гасить друг друга. Амплитуда суммарной волны будет равна нулю. Если же разность хода равна целому числу длин волн, лямбда, 2 лямбда, 3 лямбда, 4 лямбда и так далее, то в любой момент времени волны будут приходить в точку микрофона в одинаковых фазах и усиливать друг друга. Амплитуда суммарной волны равна удвоенной амплитуде одной из волн. Следует помнить, что эта закономерность выполняется только при условии, что источники волн колеблются с одной и той же частотой, и разность фаз их колебаний не меняется со временем. Такие источники, излучаемые ими волны, называются когерентными. Мы рассмотрели результат сложения звуковых волн только в одной точке, где находился микрофон. Если бы мы, поставив оба громкоговорителя на их первоначальных местах, стали перемещать микрофон в разных направлениях, то обнаружили бы, что в пространстве перед источником звуковых волн образуется не меняющаяся со временем картина чередования минимумов и максимумов амплитуд колебаний. Это значит, что в одних точках, куда волны приходят в одинаковых фазах, звуковые колебания всегда происходят с наибольшей амплитудой. Благодаря этому звук в этих точках самый громкий. В других точках, куда волны приходят в противоположных фазах, амплитуда колебаний равна нулю. Поэтому в этих местах звука нет. В остальных точках пространства колебания происходит с амплитудами, которым меньше суммы амплитуды волн 1 и 2. Причем каждой точке соответствует своя, не меняющаяся со временем амплитуда. Такая не меняющаяся со временем картина распределения в пространстве максимумов и минимумов амплитуд колебаний называется интерференционной картиной. Интерференционная картина может получиться только при сложении волн от когерентных источников. Итак, явление сложения в пространстве волн, при котором образуется постоянное во времени распределение амплитуд результирующих колебаний, называется интерференцией. Явление интерференции характерно для волн любых видов: упругих, электромагнитных, волн на поверхности воды. Для закрепления полученного материала вам необходимо самостоятельно изучить материалы учебника параграфы 34-41 и ответить на поставленные там вопросы. Также необходимо выполнить упражнение 29-32. Итак, мы с вами рассмотрели такое физическое явление, как звук, как колебательное явление. Научились приемам уменьшения, усиления, гашения звука. Если у вас возникли вопросы по теме занятия, вы всегда можете обратиться ко мне, и мы вместе разберем возникшие проблемы. Спасибо вам за внимание. Надеюсь на дальнейшие встречи с вами. До свидания. Boop.